Для нас бокс это больше, чем базовый вид спорта. У нас очень много направлений, которые мы развиваем, но бокс для нас это приоритет один из первых. У нас наш Дюшор стал лидером в России, это было признано. У нас есть большое количество клубов, которые мы развиваем по боксу на территории Московской области. Это и клуб Агеева, это и клуб Витязь, еще очень много клубов, которые базируются здесь и культивируют этот вид спорта. Стараемся, как вы сейчас видите, на сегодняшнем примере в Подмосковье проводить по поводу вот, наш, наш промотор проводит здесь уже неоднократно и в Климовске, и в Подольске сам проводил. Но я думаю, что эта перспектива впереди. И мы думаем, что в ближайшее время в других городах будем проводить такие же бои. проходит на приличном уровне примерно подобранные равные соперники молодежь понимает куда надо идти это смена нашего поколения это защитники родины это защитники своих семей своих детей и так далее На 12 ран знали, что соперник очень сильный и очень сильно его держит удар. То есть голова у него очень хорошая. Кому ты эту победу посвящаешь? Это моему тренеру, Мусавчику, Моему сыну, моей семье.